Мы здесь вас собирали, вы нас не слышали. Вы, ну, вы нас пакеты, которые, вы нам даете, вот все. да. Вы заводите, хорошо, Я. А кто? А кто? Хорошо. Вот это ваша зарплата, можно сказать, да, за труды? Четвертый, четвертый год здесь. В 21 м году приехал, 12 сентября. Вышли мы с воронка, с конверта. Вот. И сразу мы увидели много активистов. Возле памятника, там был жопа памятник, уже сняли этот памятник. И По поприходили все же вот эти будоломы, что тут были. По навесам, помню, да. Ну, короче, их там до десятка человек. Я тут застал вот это. Меня тут и вкатывали на 11 м отряду. И без передо мной махали. Говорю, что побьем, тебе тяжело тут а жить. В зоне одни козлы и петухи. Короче, больше тут анимал никого. Mm -hmm. По моменту еще, вот, что произошло, там 31-го на 1 число mm -hmm. тоже. Занеслась эта водка, эти понапивали же. Напились, напоили обиженных, и начали мужиков убить. Вот. Да вот, вот почему. Как часто все... они там пьют? Часто, постоянно. Постоянно. Постоянно, конечно. А что они пьют? Они пьют брагу или... Водку, которую администрация им заносит. Я даже знаю, кто это заносит. Говори. Яценко Денис Анатольевич, начальник производства. С добром зеленая, будем так, как у нас говорят, зеленая Александр Юрьевич. Цибулька. Цибулька Александр ничего Юрьевич. Да, зеленую. Без него ничего тут нет. Опять начали бить мужиков. А эти козлы, они... С помощью Сюда... еще обижен. Я вам больше хочу сказать. С помощью обижен. А, да. Даже. И Рома и говорил 12-го. Блять, мужика бьют, он ушел весь край, мужика бьют, говорит, бью", сказал, он присут опять, ну что делать? И мы собрались и пошли. Ну куда это? Просто уже надоело терпеть. Ну, сегодня его завтра меня, ну как получается. Потом уже начали бить на восьмом, на десятом, на шестом где-то. Начали бить тех, кто... Начали бить тех, кто связывали, били, вот это все, это, все свои соединения, они... Припомнили да? один Их по-быстрому побысли... а а а побысли... подмотали, и на посел. Зарплата, то, что вот мне давали, каждый каждом эти вот разные, вот, что я видел. А, а есть еще? Там у них еще остатки есть, можно это сюда, Фасовали Да, ну, да, за... да, зуби, ну, да полные да. пакеты химикатовые. Как да. называется спайсер. Да, да. ну, Давай, да, присутствует, да, можно приснуть. Взять на экспертизу, там все там есть. Вот еще ваши зарплаты. зарплаты. Нам давали Трава... зарплату. Зарплату платили травой. Да, да все. Рост. Скажи, это действительно так, что ты выходишь на пломку и ты, и тебе дают отплачивать за работу травой. Да, Да. И это всем? Всем траву дают. А деньгами можно? Нет, деньгами нельзя. Тут... И человек работает, вот рассчитывает с травой. А, я так понимаю, что при таких условиях многие могли попасть в зависимость. Конечно. Они и, попадали в зависимость. И ими уже можно было... Не не... Той травой, которая... Э, э, синтетическая трава, которая быстро пропускает, и опять человеку просто хочется употребить, он искал деньги, и... и, и. Ну, тут и продавались, и вещи, куда носились. Ну, я же говорю, я здесь очень давно. Почему мы здесь работаем? Буквально весной, начало весны, здесь еще были такие случаи, что на шестом отделении людей, заматывали в скотч, выносили, блядь, а буквально, ну, за, за локал выносили, как раз вся в дом мы остановились. Багато чи таких людей, людей, як ви, засуджених, числа засуджених, які отак працюють лагані? І не можуть щось змінити. За да, в основному всі. Якщо ви не працюєте, а на відработки двухчасової. А на самом деле всі це днями. П'ять чоловік да? вот, на свій да, соціальний устройств, вони не зможуть шити 30-40 тисяч пар в місяць. Они не смогут. Даже двухчасовые люди, те, кто выходят на работу, они не смогут это количество делать. Это физически невозможно. Берут инвалидов, кто есть mm -hmm. инвалидность, закрывают mm -hmm. на инвалидов большие суммы. Короче, большие суммы. Знаете, их сумм, короче, выводят на на свободу. Ну, типа, что она по бухгалтерии все прошло. Они берут инвалидов, и что они с ними делают? Ну, на них оформляют, и типа, трудовые договоры? Да, трудовые договоры, что они, типа, работают. работают Хотя они не работают. А работают. вообще, их там никогда не было. В прошлый раз просто боялись, ну, а кто хорошо был. которых непосредственно, когда вы уехали, подвели под поселок, под УДО, и т.д. и т.п. Я все это понимаю. Так же самое, как сейчас этих коз вывели на поселок который меня прошлым прошлом сроком вкатывал, вот он приехал опять, и опять начинается та же самая песня. Я ни одной зарплаты не тратил, мне за Мне травку давали, банку травы. Не слышали, Мы вам это говорили, здесь собирались. мы здесь вас собирали, вы нас не слышали. вы нас слышали, которые вы нам даете. Вы замолчите. А кто? А кто? Хорошо. Дай говорить, не поехал, а Я говорю, что который сейчас неважно учитель. Не начинай! Да. На да, да. Кто здесь ученик? Учеников не мат, всех. Да. Кто тут все работают. Шести а когда вам надо. Это называется. Сколько вы нас рассобирали, мы вам говорили, что нам не дают деньги при начальник производства. А вы А все не дают. Как мы Да я не искуплялся себе, просто А что вместо вас? Козлы, расписывались, расписывались, ходили за зарплату. Когда я все отдал. Не Нема уже этих костов, Мы бояться больше ничего не будет. Уже ушли. Почему? Вы Молчили? правду Вы хотите? Вы правду хотите? Нет. Вы знали, что мы тут сутками работали? Не, не знали? Подождите, я вам что-то обязан? Или я вам что-то давал? Вы были нашим мастером. Я Энергетика. Выли, наши мастер, были. были? Ну, а когда я был? Когда а? нас, блядь, людей, когда тут обсыпали, да? блядь, когда э, мы, сука, вы... работали. Я готов пройти через детектор, я еще а раз повторю. А вы готовы? Да. А, вы? А, вы? а вы готовы? Вот он, то есть он просто лежит вот так вот, да? Да, просто ну, лежит. Ну, сейчас заберут да, уже, наверное. Покажу. Вот колпачки у нас. Да, я понял. Через колпачки курилось курите, вещество. Вы Уже не курите, да, уже. Да, все. Он накуренный, пожалуйста. Не, ну мы не эксперты, что это он накуренный этим курительными смесями, да, вот этой... Вот этой Фигней-то, я понял. Это ваша зарплата, можно сказать, да, за труды. Yeah.